Я устала. Я встречалась с молодым человеком 3 года, и я никогда не изменяла ему. Даже в мыслях не было, потому что я всем сердцем и душой любила его. Но так бывает, когда люди расстаются, и это нормально. Такова жизнь, ничего с этим не поделаешь. И если даже кто-то жалеет об этих отношениях, то я не жалею. Я никогда ни о чем не жалею. И я считаю, что если так было, значит, так должно было быть. Я получила огромный опыт. Я стала сильнее, я стала мудрее. И я просто хочу сказать спасибо. Спасибо этому человеку. Я безумно благодарна за все то, что он сделал для меня. Я клянусь. Я честный человек. Сейчас я имею вот это все благодаря ему. Я безумно ему благодарна. Пускай даже он поливает меня всячески грязью, говорит, какая я плохая. Но я не буду так делать. Я не буду опускаться до этого уровня. Я просто скажу спасибо и отпущу. С легкой душой. И все. Я не хочу, чтобы вы отмечали меня на этих фотографиях. Я не хочу вспоминать об этом, обо всем. Я просто хочу отпустить. Просто взять и отпустить это. Пожалуйста, не делайте мне больно. Прошу вас. Мне очень тяжело. И я надеюсь на вашу поддержку, а не на то, чтобы вы писали хэштеги, вот эти все. Я не знаю, зачем вы это делаете. Вы делаете только хуже.